И всем привет, дорогие друзья и подписчики канала. Я сегодня покажу вам свою коллекцию тачек. У меня есть три любимые. Первая любимая моя тачка — это Кинг. Он из первой части. Его в Калифорнии в гонке 3 лидеров сбил Чико. Вот этот. Вот. И потом он поломался, Маквин его дотаскал до финиша. И потом его починили. Вот такой Кинг. С большим спойлером. Вторая моя любимая — это Диджей. Он мешал Маку спать. Он тоже из первой части. У него есть 2 паспара. Он мешал Маку спать тем, что он включал музыку и Мак что-то говорил, и я уже не помню, что он говорил. Третья моя любимая — это Чихач. И он тоже мешал Маку спать. У него огонь такой есть. И он без спойлера. Такой Чихач. И не забывайте подписываться на мой канал и ставить мне лайки. Всем пока-пока.